То есть искать причину в этом моторе. Мотор работает как дизель. И вибрация небольшая у нас. Я так понимаю и думаю, что у нас в этом моторе нижний сепаратор на коленвалу, наверное, начал рассыпаться. Потому что если... Вот я на камеру, если передам, можно будет услышать. Что он малеха, ну, короче, вот так вот туда-сюда он люфтит. Хотя такого у меня нет на моем моторе. Если берешь за коленвал, то уже сразу же там и поршень толкается, и... Ладно, все разбираем. Я хочу сейчас до шатуна добраться и за шатун пошатать. Мотор, наверное, вы уже поняли, откуда, с DNA 210. Малеси все деля. Как бы он работает, все в адеквате. Но я как бы лично сам на нем ездил, и вот такая вот фигня. Ладно, разбираем. Итак, дорогие зрители, разобрал я. То есть снял головку, снял поршневую, и так как я думал, рассыпался нижний сепаратор коленвала. Смотрим. Ну, тут даже особо смотреть не надо, тут надо... И разбежка. А это реально сильно много. Это где-то, ну, по сторонам по 5 миллиметров бегает. Не может сфокусироваться. Видно, да? Хорошо, что клиент... То есть вовремя я клиенту сказал, чтобы он не продолжал его эксплуатировать. Я просто сказал, оставь его и не езди до хороших времен. Появится у меня время, у тебя загонишь, говорю. То есть, ну, как вот он мне мотор привез, я разобрал. Вот так вот. Данный мотор будет колоться, сниматься будет коленвал и, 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 и дальше что-то будет видно с ним. И еще одно. Смотрим на палец. Вот там вот сейчас. О, как хорошо видно. Внутри верхней шейки шатуна там есть бороздки. Тоже разбито. Вверху разбито. Не сильно. Блин, я не знаю, как вам так показать. Короче, тоже нормально разбито.
клиент покупал еще один мотор ну, такого плана на запчасти. Вот он есть, тоже лидер, 200 или 180, не знаю. Я сейчас то же самое сделаю, головку сниму цилиндр и проверю коленвал на этот. Если он тоже люфтит, то не повезло очень. И как бы... Ну, тут еще хочу вам показать, что шатун вот именно держится. Тут его, он не падает под своим весом. Он вот... Ну, как бы, эта ситуация такая мне знакомая. И я знал, что такая фигня не то, что будет, а... Ну, как я... Когда в прошлый раз собирал этот мотор, я клиенту показывал, ну, говорил, типа, что вот такой вот прикол туда-сюда. Но я бензином его вымыл, и коленвал произвольно начал, ну, крутиться. Ну, вот так вот не клинил. И еще я сразу же обратил на то, что видим какой нормальный металл. Там синий. Вот уже синий. Там аж чернота пошла. Вот так вот. Блин. Вот. Ну, короче, это вафли шатуну. Коленвал-то живой, в принципе. Ну, шатун очень дорого стоит. И не знаю, что мы будем думать и что мы вообще будем делать. Так, ладно. Все это ерунда. Сейчас этот мотор сюда отставляю, а это сюда кидаю. И будем разбирать этот мотор. Тот второй, то есть. Продолжение следует, как всегда. Так, уже второй мотор поставил на разбор. Вот этот стоит. Так, ну тут... Ну здесь и коленвал какой-то по чуть-чуть другой. Я могу вам так сказать. И поживее, наверное. Так, какая кубатура, хрен его знает. Ладно, так же само разбираю. Тут особо нечего вам показывать. Сами знаете, как разбираются такие агрегаты. Хотя могу поставить. Буду разбирать. Hey dude, I feel something crazy inside, and you know that's better than time.
Итак, я тут все обсмотрел. Смотрим, да? Это максимум. Так. Так. Такого люфта нету. Туда-сюда. Нету. И единственное, что я вижу уже разницу здесь. Да? Сейчас мы замеряем, насколько там у меня все разное. Ну и там тоже вон внутри есть потертости. Ну там что, грязь. Плюс тут на такие модные прокладки были собранные. Там вон прикипевшая. И это мотор 125. Вот это 125. У нас мотор. Ну, коленвалы. Ой, шатун, хочу сказать, такой классненький. Так. У меня вообще какая большая идея есть. С этого картера собрать рабочий мотор человеку. Перекинуть все сюда. Ну, понятно, все перемыть заново. Потому что вот это вот, то есть вот там никуда это не годится. И надо будет разобрать. Это все располовинить. Какой где мотор. И сделать анализ всего. Ну, коленвал. Главное, что коленвал уже тут живой. Сейчас я еще промерю вот это вот расстояние. И вам скажу. Итак, замерил это короче намного. И еще мне не привезли родной вариатор отсюда, то есть с этого мотора. Все можно сделать на этом же моторе, да. Получается, стоит вот такая вот ответная щека. Она алюминиевая, здесь металлическая, это шестерня. И еще, этот был мотор 125-кубовый, и еще походу на кикстартере, потому что здесь есть вот такая байда. Не думаю, что они там с какого-то другого. Короче, сейчас звоню хозяину, советуемся, что делаем. Ну, перед тем, как что-то делать, мне по-любому нужен этот вариатор передний, чтобы я это все проверил. И еще, ну тут там можно будет восстановить одну фигню, ответную щеку. Ой, это, ну это не об этом. И еще надо будет мне узнать. Так, сейчас тут посмотрим. Ха-ха-ха. Короче, все, звоню, потому что я спешу. Ладно, продолжение следует.